Валентина Бутика, ласкала просто в Украине. Но я знаю, вы останем часом до нас часто проезжает. Что вас так сюда провертает? Ну, разные причины. Знаешь, меня приводят сюда, близкие люди. Впрочем, сегодня я только что с самолета прилетела поддержать свою подругу Асю, которая, собственно, и открыла всю эту красоту. Я думаю, что все женщины Киева должны быть ей благодарны, потому что у них появилось теперь еще больше возможностей выглядеть красиво, модно, стильно. И в конце концов, Валентина это бренд, который позволяет женщине... Быть женщиной и чувствовать себя настоящей женщиной. Этот магазин открыла моя хорошая подруга. Мы очень много лет знакомы, дружим, нас очень многое связывает. И поэтому я очень за нее рада. И тем более, что она открыла именно такой бренд. Так что я думаю, что это один из самых лучших или легендарных брендов. на що в моей гардеробе есть особливо уникальный вид Валентино? Может, это был подарок, какой-то эксклюзивный, что-то есть? Про что ты могла быть Теперь по-русски. Что из от валентина у тебя есть эксклюзивного, интересного? быть Может, какой-то лимитированный клатч? Кладь, не знаю, что это под заказ. Ой, ты знаешь, ну, у меня у меня по породу деятель. Ну, я, во-первых, люблю красивые вещи, это факт, как любая девушка, наверное. А Плюс еще у меня работа требует того чтобы у меня был самый обширный гардероб, поэтому, конечно, в этом гардеробе есть эксклюзивные платья, кутюрные платья и э, такие, знаешь, как limited edition, какие-то уникальные вещи, которые сейчас уже э, можно рассматривать как винтаж. Вот, и они у меня красиво висят в моей гардеробной. Я, честно говоря, такая не винта... no vintage girl, я не особо их ношу, но они висят и ждут лучших времен. Может быть, когда-нибудь я поменяю. Э, вот это ощущение от винтажных вещей. Начну их носить. У меня есть плащ Валентина, у меня есть платье кэжу Валентина. И что-то у меня еще какой-то аксессуар, но немного. Немного у меня Валентина, но у меня все очень разнообразно. У меня нету любимых таких прямо, знаешь, кроме Abercrombie американской трикотажной марки, которые у меня просто этих кенгурушек миллион. Все остальное очень разное. И, конечно, много моих вещей. Да, у меня есть много чего Валентина. Потому что Валентина, он такой романтичный. В нем вот эта романтика осталась. Поэтому для лета он идеальный. А, Ну его называют королем. белого, червоного кольору. Твої мне у него нравится почему-то пастельный тона. Я очень люблю вот вот у него вот этот розовый. Мне очень нравится. Ну, мне нравится у него более вот такое девичье. Если честно, я мне Валентина нравится. до сегодняшнего дня, наверное, такой классическая марка, я считала. Вот сегодня пришла, посмотрела, что а, не совсем классическая, что как-то очень сильно изменился. Ну, марка в смысле изменилась. Ну, изменились креативные директоры, они ее сделали более демократичной, поскольку я уже встигла подивитися. Да, поэтому пока в гардеробе нет, но... А... Раньше, когда-то очень давно, мне дарили аксессуары Валентина. Вот они у меня есть, до сих пор дома остались. Кстати, классические очень вещи, но красивые. По прошествии очень много, ну, много, лет прошло, и они все еще актуальны. Но посмотрим, может быть, начнется мой роман с Валентина. А на Валентина, как так? Лорана и Марк Джейкоб. Ну, так получилось. Это Эрмана Шервина, если не помиляюсь. Роскошный лук от Валентина, тебе даже пасует. Спасибо. Ты поэтому меня поздравляешь, да? Что наконец-то я... Ну, ты носишь выключно свои одежды, Валентина. Гарный выбор. А ты сегодня пришла, я так понимаю, в сукни свои. Да, но это даже это теперь новое такое мое направление. Мы с Олькой Слонь, тоже достаточно известным человеком в мире моды и стиля, мы придумали вторую линию, назвали ее "Квинка Желтая Королева Каждый День". Вот и запустили вот эти прекрасные платья в разные цветы. Честно говоря, по-моему, порвали всех, потому что за неделю мы продали все, что мы собирались показать 2 июня в Праге. Кстати говоря, у нас будет такой пикник, полупоказ, демонстрация, куда мы быстренько шьем еще одну партию. Назвала Валентину поетом білого кольору. Я бачу, що ти сьогодні така black-and-white леді з останньої колекції. Я би Валентину назвала поетом красного цвіта. Потому що класичним підприємствам це красна платье. І це здорово. Очень люблю красний цвет. Класична леді ред бай Валентина <плесенько> Твоєму гардеробі. Багато від Валентіно? <связать> ну нет, ну я в основном, это, это единственное платье меня вечернее. В основном я покупаю более такие спокойные летние вещи. Я какая история с ним повязана, потому что я так думаю, выбирала его то для специальной оказии. Ну, ты знаешь, приказываю, что это платье в единственном экземпляре интересует. Тебя я точно не обману. Представители Валентина специально это платье предоставили для меня. С маэстро встречалась, знакома. С новыми так. дизайнерами или с Валегаром? Ну, окей, если с новыми, я так нет, разумею, ты, точно знакома. Нет, не знакомы. Нет? нет? они не приехали сегодня. Ага, так то они, в принципе, знают твои размеры. Они знают, они утверждали все, даже мое досье, говорят. Были примерки? А, нет. Я ужасно переживала, но все окей. Okay. Так не поела два дня, Вы, конечно. Я думаю, что мы с тобой начинали на Бачилась на Биеннале. Там 24 тысячи квадратных метров. Можно туда сюда походить и можно... Это мы и сделали. Ми що Великий майстри відкував нещодавно 80 років, він ще й створив віртуальний музей Валентину. Ти встигла там побувати? Ні, ще не успівала. Маріш, коли відкривається, то в мене євро, я нічого взагалі не успіваю. А ти знаєш, віртуальна ніт не була. місяць Це сім'ї. Асінька, ну що, Ukrainian Fashion, по перше дякую за те, що нарешті в Україні в Києві з'явився Валентино Бутік. Ти а, здається, у 2009 році вперше познайомила українських модників і модниць з документальним фільмом про Валентину. І ось зараз так поступово відкриваєш його бутік. Що далі? Маестро, Чому не приїхав особисто? А, ну на самом деле, у них так прийнята, почему чому то у них дизайнер не літає. Я не могу на это повлиять. Особо с паном Валентину знакома? Если честно, нет. А, ну, я, так понимаю, я, конечно, была у них на показе, на кутюре, в первой линии. Был сам Валентин Горовани, но мы не знакомы, не было такой возможности. Я так понимаю, что на том месте с творчим дуэтом, а с сегодняшним директором одного дома» ты знакома, потому что безпосредственно, да. постоянно держишь коммуникацию, да? Да, конечно, да. Ну, я думаю, что они как художники, они все рисуют, делают, но, конечно, коммуникацию ведут другие люди которая сегодня присутствует, кстати. Но у них такая политика, они не могут давать интервью, они не могут рассказывать о себе, потому что они считают, что единственная звезда это Валентина. Сьогодні я вже нащебеталася з твоїми подругами, модницями. Сьогодні тут такий просто епіцентр модних дівчат-хлопців. і Пригадай, що перше в тебе з'явилось від Валентіна? Що це було? У мене чорне класичне платье з білим воротником, в'язане з крючком. Да. Це було дуже красиво, у мене до сих пор це платье є. Я, кстати, иногда нашу йому сьогоднішній дві леді Ред Валентина з да, фэшн показом. Я тебе ще раз вітаю, дякую. Єкраїні пешен слідкує за всіма твоїми модними здобутками. А сім кітарян, є країні це відкриття. Валентина Бутік. Ми вирінаємо одніших підходів.